стал часто слышать в обращениях друг к другу: «Мой брат или братья, хотя и не родня». Банально, громко, режет ухо, угодничеству ради, все брехня. Волною славы будешь ты утоплен, нырнет он за тобой, чтоб отыскать тебя. А если в нищете погрязнешь, как в болоте, подумает он, стоит ли марать себя. Но где же он, которым ты кичился? Поставь кавычки к слову «брат». Уж если что с тобой случится, помочь родные только поспешат.